Всем привет! Приехал вот такой дом Громенский в Сиатле. И тут надо сделать, тут уже все готово, ребята сделали. А мне надо сделать здесь, установить перила. Вот здесь вот тут будет пост, ну, хендрейл, одна сторона, вторая тоже будет пост, перила. И здесь вот тоже на лендинге будет один пост, перила, второй пост, перила. Вот. Короче, да. Потом здесь надо будет сделать камин, обшить. Здесь вот обшить, вот так вот сделать манто. Вот, и все. Основная работа тут была проделана другими ребятами. Вот, мне лишь только надо будет перила сделать. Ну и камин обшить. Вот. Сейчас пойду выгружать инструмент. Вот. Мой рабочий конь. Да. Он стоят 4 поста. Вот это балюстеры. Ну, палочки эти, скажем по-русски. Вот. И перил пока нету, хозяин провезет. Вот. Ну, пока есть что делать. Такие вот дела. Так, раскрыл все 4 коробки, где посты лежали. Проверил, чтобы посты были одинаковые, чтобы не было дэмэджа, ну то есть каких-то повреждений на постах. Вот, чтобы все были одинаковые. Вот такие посты. Вот. С хемлока. Ну, болиголов дерева. Это вот все крышечки будут. Или такие будут, или вот такие вот будут. Там уже как хозяин захочет. Вот. Такие вот посты. Один сюда пойдет, другой здесь будет. Третий здесь, и четвертый так на углу. Вот. Перила, балюстеры, ну, эти палочки. Вот. Я еще их не видел, или будут железные, скорее всего, с узорами такие, или деревянные. Но я думаю, что железные. Это надо будет мне тоже попариться. Но я не знаю, опять же, балюстеры будут вставляться после покраски, потому что оно еще не покрашено. Вот, или сразу. Там видно будет. Вот. В любом случае, я перила и камин за день все не сделаю, само собой. Это у меня работа займет несколько дней. Вот. Потому что тут спешить нельзя, а работа такая серьезная. Вот. Такие дела, ребят. Ну что, будем продолжать работать. Так, просверливаем отверстия сейчас под 2 штыря металлические.
Вот, они будут сюда закручиваться. Ну, еще потом я дам по бокам дополнительные шурупы, чтобы пост держался мертво. Вот, я его уже распилил, как положено. Вот. Вот эту штуку, так сказать, юбку тоже распилил. Все это будет вот так одеваться. Вот эта она одеваться будет. И укрепляться. Да. Сейчас вот посверлю. Так, окей. Так вот он будет заходить. Вот, вот так вот. Сюда будет вставляться два штыря. Вот. На гайки. И все. Ну и потом, как я уже говорил, еще дополнительный дам. Чтобы мертвый был, пост стоял. И все. Потом юбка одевается, все это закрывается, чтобы видно не было. Да, и все. Такие дела. Так, ну вот, установили пост один. Сейчас будем делать для второго поста. Сейчас вкручиваю штырь вот туда, на глубину вот этой резьбы, и потом сверлится отверстие под диаметр этого штука. Вставляется пост, и снутри сверлится отверстие, и вот этим же и ключом закручивается, вот, ну, вот этой гайкой прижимается этот пост. Вот. Просто потом отверстие заделывается деревянным колпачком таким вот здесь вот, и все. И пост будет держаться, и мертво. За счет еще перил, одно, второе, эти два поста будут держаться мертво. Вот. Такие вот дела, ребята. Сейчас вот я его туда закручу до уровня вот этой вот резьбы на такую вот глубину. И остальное расстояние для поста будет. Так, ну, что мы имеем? Установлен один пост, второй пост. Вот. Потом надо будет тут все обшить. Тут будет юбка. Тут будет тоже такая обналичка. Так, третий пост установлен. Четвертый установлен. Тоже будет юбка идет. Вот как здесь. Тут идет обналичка тоже такая вот. Тут идет тоже юбка. И с этой стороны такой обналичка типа плинтуса. Вот. Вот. Перил пока нету, еще не привезли. Тут вот будет кяп такой, крышечка. Там вот валяется. Потом одену после того, как установлю все перила. Вот. Так. Можно начать камин делать, но я не знаю, что лучше. Или обшить эти уже, закончить. Наверное, займусь этим.
Жалко, что тут пилу нельзя поставить. Хозяин не хочет, чтобы тут пыль была. Вот. А мне сейчас придется в гараж бегать. С гаража на 3-й этаж туда-сюда бегать. Это тоже, блин, трохи запарка будет. Вот. Ну, что поделать? Придется бегать, блин. Да. Придется бегать, ребята. Да, сейчас будем измерять, сколько что нам надо, и подгонять все. Вот. Такие дела. Ну вот. Отпилили, отрезали так называемую юбку. Вот, которая пойдет сбоку ступенек. Вот. О, сейчас мы ее занесем, пойдем на 3-й этаж, мать ее. Блин. Да, и будем устанавливать. Так, чтобы не упасть. Так, тут надо осторожно. Блин. Ну вот, вот так вот оно будет смотреться. Да. Сюда еще потом пойдет окантовка с плинтуса. Вот с такого вот. Да. Такая будет юбочка. О, так подогнала я то, что надо, блин. Вот. Тут вокруг будет стык. Вот так вот. И вот так вот оно будет смотреться. Да. Красавчик. Так, ну вот. Поставили все, обналичили. Вот. Сейчас занимаюсь перилами. Вот. Установил с этой стороны. Сейчас буду под наклоном делать. Устанавливать перилу. Вот. Такие дела. Сейчас все размечаю. Сюда такой вот болт будет держать ее на этот пост и на тот пост. Тоже такой болт. Да. Так, что тут у нас? Ну вот, верхний этаж перил установлен. Вот. Так вот оно все идет параллельно со ступенькой, так сказать. Вот. Сюда надо такую кяп одеть, крышечку, ну вот не знаю какую. Или такую одеть, ну, просто вот так закрыть. Или есть другой вариант, есть такая вот. Вот, что лучше было бы? Вот это или вот эта байда? Вот так вот.
Не знаю, мне больше нравится вот эта вот крышечка. Ну, гадать не буду, лучше спрошу хозяина, какую из них поставить, да и все. Я пока тут лежит. Вот, ну я буду собираться. Уже на сегодня хватит эмоций. Вот. Все. Закрепил. Держишь мертво. Как говорится, хрен оторвешь. Да. Ладно, надо собираться. Убрать отсюда этот бардак. И ехать домой. Так, забыл такие вот заглушки поставить, закрыть вот это. Ой, чтоб никто не видел, что тут болт торчит. Не торчит, а закручен. Все надо красиво делать. Так. Так, вот оно. Смело туда молоточком. О, потом наждачкой, орбитальной наждачкой, ну, прошлифую, и оно будет хорошо. Ну и тут сейчас поставлю, и все. И домой надо ехать. Сколько можно. Привет, ребятушки. Так, вот следующий день настал. Вот. Лестницы и перила сделаны. Осталось только палочки поставить. Вот. Тут еще хозяин попросил такие набить рамки. Как вот здесь вот. Тут будет пару штук, и тут одна, наверное, одну сделаю. Вот. Ну вот, камином занимаюсь, уже закончил почти. Я уже почти готов. Так вот он будет примерно выглядеть. Да, тут вот еще кое-какие детали надо докончить, и все. Такой вот будет обычный, простой. Я подустал. Да. Да, вот хозяин захотел эти крышечки поставить. Надо будет их на клей посадить. Так, ну, такие вот дела. Сегодня я это все барахло закончу. Вот. Не знаю, тут будут рамки, он захочет делать, нет. Если захочет, елки-палки, розетка это будет мешать. Да, розеточка будет мешать, надо ее куда-то двигать будет. Вот. Ну ладно. Так, ну что, продолжим. Привет, ребятки. Ну все, что от меня требовалось,
что я сделал. Вот. Просверлил дырочки сверху, снизу. Вот для палочек. Будут железные балюстеры стоять, ну, палочки, так скажем. Вот, но хозяин не захотел, потому что ставиться будет после покраски. Вот, чтобы их, ну, не заморать. Вот. Ну и для покрасчиков, чтобы легче им было. Вот. Потом, если позовет, то я приеду, доставлю палочки. Вот. Вот. Все. Так вот оно все будет выглядеть. Да. Обшил камин. Вот так вот он будет выглядеть. Такие дела. Все, время уже позднее. Надо ехать уже домой.